Вот как раз для чего делалась вот эта ветрозащита. Очень хорошо помогает, потому что у нас вот здесь канальное кондиционирование, здесь приточная система. И в целом вот здесь очень много коммуникаций проходит. Например, вот здесь вот видно, вот она трубка высокого давления. Это идет от системы увлажнения климата. Это одна из тех вещей, к которым нужно относиться крайне бережно. Таким образом, вот эта ветрозащита, она вообще не дешевая, но вот как она помогает нам оставить потолок вообще в первозданном виде. Плюсом закрепляем мы вот эти вещи, углы все равно выше уровня чистового потолка, поэтому вполне вероятно, что даже отрабатывать дополнительно ничего не придется.